О, Привіт сильне, дуже радий тебе бачити, дуже дякую за за цвічарівну причем. Кладу до один карман і з іншого дістаю гроші. І мені тепер нічого не трахую. У мене грошей стільки, скільки мені потрібно. Я можу взагалі не працювати, а тільки навчатися. Паслушай, я скрилки захочу, хороші. Коли я чайно нужда Один из знакомец продал мне эту заключку за 10 евро. Сообщил при этом, что после моей смерти моя душа достанется ему. И что я могу продать заключку кому-нибудь другому за меньшую сумму. Тогда его душа достанется незнакомцу вместо моей. После этого Ансельма, я уйду из но это древчины. Прости меня. Да? Так, по я що ж мені тебе робити? Ти можеш продати плюс комусь другому. Як же я, християнин, можу так надурити доброго християнина, так обманути обману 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 його, як ти мене? Якщо діяти чесно, то ти маєш викопити цю нечисту силу в мене. Ха! я збавився від нього, щоб заплатити його обратно. І що, чого? Я благаю тебе. викопи цю нечисту силу в мене. Ні до що пару. Он стоит, мы не дышаем, мы не вечно не Прощай. Вышла встречу нашего студента Сельма со своим товарищем Гансом. Но тем не менее, муки совести мучили нашего главного героя не так уже долго. Ровно через неделю захотелось нашему герою главному выйти до да прогуляться, как вдруг попался ему на улице какой-то странный старик с блюдом пирожков. Отстань, Ле, дарит мне твои пирожки. Будь ласка, хочу ты порежешь, все долги, нахуй. Дарись мне твои пирожки, отстань. Будь все планини пирожки. Он изменил долю души в личности. Ну, дед, достал ты меня своими индульгенциями. На тебе едут. Що? От як ти зі мною вчинив, так і я з тобою Забирай цю нечисту силу назад. Але тільки я не знаю, як ти зможеш і кому її продати, коли нема монетою вартістю меншу за один гел. Так що, друже, мене не сумуй, буває. <праць> тобой дружила еще скорее, чем я думал. Нет, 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 не надо. Да, можешь орать хоть до посинения. А пока наслаждайся жизнью, которая и так скоро закончится. Время так быстротечно. Что же делать? А, я сожгу преступлюшку в огне. Я утоплю его Получается. Все пропало. Я погиб. Может, пойду в церковь? В церковь? А -а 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 -а. Вот так насмешит. Конечно, сходи туда. Позабавь меня еще разок на напоследок. Где-где, а там уж точно помогут. Пойду исповедуюсь. Иди, Ансы, не споткнись по дороге! все возможности, которые он пытался избавиться, решил он пойти в церковь. Ой, что можно сказать, перед кем Так как в ночь не была церковь, и там служил падре Виторию, его судьба сказалась не самым лучшим образом. Он думал когда-то, что станет кардиналом, там, будет иметь большой богатый лет. Но так как попал в немилость один не раз в ночью, субординацию, вместо того, чтобы иметь хорошую должность, находиться рядом с папой в Риме. Его брали в какой-то захудалый, этот город дождь. Общаться с этими дикими варварами немцами. Поэтому Парда Левитро решил особо не заворачиваться, а завел себе часы приема. Тут только были два пункта. Первый – исповедь, второй – продажа индульгенции. Ай, мои грешные немецкие овцы, кто там в очереди первый на индульгенции? Падре тоже, я должен исповедоваться перед вами. Давай, сын мой, давай. Я тебя слушаю. Моя душа будет фейкли. Красота Богородица. <свят> сын. Ты одет как аристократ. А говоришь, как пастух или сапожник? Ты думаешь, Бог будет слушать твою исповедь? Слушай, стань нормально перед Святым Отцом. Ты думаешь, Бог будет слушать твою исповедь на этом варварском наречии? Нет, посмотрите на него, студент. И говорит на этом варварском языке. Да, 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 извините, Патруль, я хорошо говорю по-латински. Вот это лучше. Вот это лучше. Давай рассказывай. Даже моя душа вас. да, каждый день приходит. Один говорит, чистилище другой ад, один чистилище другой ад. С чистилищем просто, индульгенция, проблем нет. С Садом тяжелее. Давай, рассказывай, как ты дошел до такой жизни. Однажды мне за 10 гелера достался прицеплючка, <coughs> которая притягивает деньги. Слушай, ты сказал волшебное слово, деньги. <свят> так, так, дети мои, дети мои, завтра приходите, или дня через три лучше. Так, сын мой, пошли, пошли ко мне в келью. Пошли, сын. Пошли, пошли. Пошли, сын мой. Я так смотрю, сын мой. А, мы поймем друг друга. Ты тоже, как и мы, служители бескорыстного убеждения, да? Давай, рассказывай поподробнее. Ты сказал деньги. С этого места поподробнее. Сын мой. что за 9 евро одному своему знакомому. Что, что такое пятый Расскажи мне, ваши какие-то дикие немецкие поверья, да? Вот. Ага, и что? А где деньги? <силит> вот я ложу его в один карман, достаю кошелек. Вот на деньги. Ага, давай. Ага, щедрый пожертвована церковь. Щедрый, <силит> тебе дочтется сын мой. Так. Ну давай дальше. <свист> не ага, ну. Но этот не хозяин. самым хитрым образом. Ухитрился продать мне его обратно. Я сжигал ключ в огне. Топил в воде, бросал в кропы. Ничего не помогал. Все пропало. Я поел. Слушай, сын мой, Значит, я дьявола не боюсь, я человек церкви. Я хотел у тебя эту цеплю выкупить. Ну как, падай? Нет монет меньше одного геля. Сын мой, я святой отец, человек церкви. Со мной не пропадешь. Я долго учился. Приходи через неделю. Спасибо, папа. Что-то придумаешь. Просто святой человек. Эти сын Падре Виторио. Как же мы найдем эту монету, которая меньше достоинства, чем один гелер? И отпустился Падре Виторио совершенно не свойственному занятия, а отправился в библиотеку университета города Нойшта, собравшиеся там студенты с не менее смотрели на отца в Судане, ковыряющиеся в книгах по новейшей истории. 19 год. Осада города Нотбург, армии графа фон Левенбрау, руководящий обороной города генерал Хао Банко, странная фамилия, исчерпав все денежные средства, был вынужден пуститься на крайнюю меру и стал чеканить монеты из кожи номиналом четверть Геллера. Четвергера, Эврика, нашел немедленно в ногу. Эврика нашел все время так восклицал Архимед, открывший такие замечательные физические законы. Наши Падре Виторио, бросив службу, бросив пасту, не умедовив епископа, под покровом ночи ломанулся срочно в город Ноабург в надежде найти там что-нибудь. Может быть, у кого-то остались подобные странные моменты. Сцена девятая. Но... Эй, женщина, ты местная? Так, отче. Слушай, коли в вашому місті в були монети з кожним номіналом четверть гелера? Так, були, були. Був такий генерал Хаубанков і він сказав карбувати такі монети. Але тоді такі жахливі часи були. Святой Даня, дочь моя, ти не можеш мені гнібу роздабити таку монетку одну. Та може й можу, знаєте, в багатьох людей вони є, діти ними бавляться, та й в нас їх повно було. Давай, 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 давай. Спіши. Ну, я подивлюся, може, де і в мене вона Чи в гаманці, сала с хвилиничку. Монета в четверть гелера. И гнется. Из кожи. ну и ну. Это А на, чего на вам? Ой, грешная, грешная нем... <фу> немецкая женщина. С каких пор миряне, да еще женщины, будут давать указания святым отцам? Ты знаешь, насколько ты серьезно решила? Ой, Мишенька, вы почти отче. Так, ну хорошо, хорошо. Тебе зачтется, дочь моя. Смотри. Значит, за твое за твою отношение к Святому Отцу. Вот тебе индульгенция, индульгенция от самого папы. Именно на твое имя. На твое? На мое. Ну отлично. Значит, тебе отпускаются все грехи. И даже наперед, до конца жизни. До конца жизни. И более того, дочь моя, дочь моя. Ты же, наверное, там, у тебя кто-то там умер в семье, наверное, да, родственники. Вот всем твоим родственникам, все родственники из чистилища освобождаются. Знаешь, вот и пословица, пословица, смотри. Как только зазвенит в коротке монетка, так душа из чистилища и выпрыгивает. О, что монетка не звенит. Ой, глупая немка, что мне с вами делать? Звенит, не звенит. Звенит! Звенит. Звенит. Но этот звон слышат не все, а только священники, правильно ординированные священники. Поняла? Поняла? Да, да, да. Иди с миром, дочь моя. Иди.